артиллерийскую атаку по наземному кораблю противнику. Отработать взаимодействие командных ботов боевой части 2 при выходе в артиллерийскую атаку. Тактическая обстановка. Корабль при выполнении задач боеслужбы в море. Личный состав на боевых постах по боевой готовности номер 1 выполняет задачи корабельного радиолокационного дозора. Ходовой ДЦ-СМИ 13, раздел 10 капитал, космос 197, раздел перебой. СМИ приемка 1, дистанция 10 капитал. Космос 98, скорость 11 узлов. Командиру 2, боевой части 7, о готовности доложить. Ходовой Первая, вторая пошла, начала. Кормовой надир. Скоро дембель. Восьмой первый. Что, не отрабатывать, да? Ну как сюда? Второй урок. 0 минут. Эпизод номер 1. 120, 150, 180 осмотрен, воздушных надводных целей не наблюдаем. Есть. Первый, второму. Сектор осмотрен, сектор честь. Сейчас, короче, получение будет такая. Наблюдаем очень плохо гидромедиа. Он капал. Нет, доклад, что такое. Или... Ага. Охуеть можно, блядь.
як лох. Делаешь.